Короче, видос для тех, кто... Для тех, кто думает, нужен ли ему пылесос Dyson или не нужен ему пылесос Dyson. Если у вас есть ковровые изделия дома, и они в большом количестве, то, скорее всего, не нужен, потому что он не будет справляться. Вот. Если у вас полы без ковровых покрытий, линолеум, ламинат, я не знаю, как у меня везде, там плитка, то, в принципе, этот пылесос будет справляться со своими обязанностями. Ну, все зависит от того, сколько у вас метраж квартиры. До этого у нас был дом 60 метров, пылесос справлялся. Итак, пылесос Dyson, неважно, какой он там у вас сейчас будет, V-серии. У меня DS62, Animal Pro, как-то он назывался. 3 года я им пользуюсь, недавно поменял аккумулятор, думал, будет фейковый аккумулятор, все будет плохо. Нет, купил вот, пожалуйста, аккумулятор. Китайский, работает замечательно, по времени работает, сейчас вы увидите, сколько по факту работает. До этого я засекал, пылесос работает, не знаю, как у вас. У меня в 2 режимах, это первый, и типа а-ля турбо режим есть. Он еще больше сосет, короче. Вот, резервуар нормальный, его тоже хватает, доставать легко. Единственный косяк, не знаю, в следующих моделях решили, а нет проблем, вылетает вот этот замечательный фильтр все время, если пылесос переворачиваешь. Вот, а так больше косяков нет. По установке тоже проблем нету, сделал 2 отверстия, если руки есть, повесил, вот протянул питание сюда, все замечательно. Трубка тоже легко снимается, легко все меняется. Вот примерно таким образом это все происходит. Вот у вас уже готовый пылесос. Данная щетка тоже работает прекрасно. Во время работы она крутится, собирает все всякие волосы, всякую фигню, короче. Но если есть ковровые покрытия, максимум это 1 комната. Соответственно, у меня 3 комнаты. Комнаты и кухня 20, 20, 15, 14 и коридор. В принципе, пылесоса хватает. Я сейчас почему настраивал свою GoPro-шку вторую, чтобы нацепить на пылесос и показать, как она будет работать. Я даже включу секундомер, сколько он проработает. Мне даже самому интересно. Это новый аккумулятор. Аккумулятор я купил за 3000 рублей, так что проблем с аккумулятором в принципе не должно быть. Вот, но есть у меня такая замечательная вещь, как вот такой вот пылесос. Вон он ползает. Вот. Он тоже выполняет некие функции уборки и облегчает работу, соответственно, Dyson. Dyson ты больше лазишь во всякие углы, там щели, вот под занавески, потому что вот эта фигня боится под занавески лазить. Ну, все зависит от модели. Может, у вас какой-то супер пылесос, который не знает, что делает. Лезет в щели половые. Вот. Соответственно, симбиоз вот этого вот устройства и пылесоса Dyson дают нам, в принципе, по квартире хорошую 4. Вот, потому что, в принципе, ничто не может сравниться. Там сейчас сюда, главное не забыть. Вот с этим гигантом, динозавром, можно сказать, уже нашего времени, пылесосом Philips. Пылесос Philips отслужил мне, я не знаю, лет 7, наверное. Он еще очень круто называется Home Hero, домашний герой. Ну, то есть вот эта машина незаменима. Я хотел выкинуть, там еще кому-нибудь подарить. Нет, она лежит на балконе, будет лежать здесь всю жизнь. Dyson, конечно, круто. Ну ладно, вернемся к Dyson. Соответственно, аккумулятора мне стандартного хватило на 3 года. Через где-то 2 года перестал работать турборежим. Он в заявленное время, по-моему, 8 минут работать должен. Работал у меня 3 минуты. И совершенно недавно постепенно начал угасать обычный режим. То есть он проработал у меня... Сколько надо? А у меня света, к сожалению, здесь нету. Здесь у меня новогодняя вечеринка.
Начал он у меня работать сначала 12, потом 10 вообще, потом 5 минут начал, а потом перестал вообще включаться. Меняется аккумулятор тоже довольно-таки легко, если руки есть, все в принципе делается очень просто. Итак, ладно. Квартиру в принципе увидели, да? Объем. Сейчас будем пылесосить. Итак, погнали. Ай, ёп, куда погнали-то? А здесь нет у меня, блядь, это таймер обратного отсчета. Включу на плите. О, 1, 2, все, время пошло. Так, ну погнали. Врубаем здесь GoPro-шечку для остроты съемочки, так сказать, да? Начнем с кухни. Погнали. Если у вас есть домашние животные, дети, это прям незаменимая вещь, потому что что-то где-то упало, ты хоп такой, достал пылесосик, снял его быстренько и, в принципе, проблем нету. Подбежал, взял, сделал дело, повесил обратно. Все, ладно, поехали дальше. Blue sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? В принципе, ну как бы его даже удобно вот где-то вот так вот, тебе надо стул там перетащить, да, еще что-то сделать. Ты такой хоп, взял стул, перетащил его, а пылесос в принципе стоит везде нормально, он везде ставится, он никуда не падает. В принципе, довольно-таки эргономично, да, это называется. Все исполнено. Ну, соответственно, что? Все. Как он залезает под кухню? Кухня, наверное, у меня, в принципе, стандартная. Под кухню залезает прекрасно. Очень изумительно, я бы сказал даже. Но вот оттуда вылетают какие-то крошки. И следующим делом, конечно, что же мы делаем? Достаем нашего маленького друга. Кинжал. Так. Это мы сейчас дело сюда поставим. Вставляем кинжал. Тоже все меняется очень просто. И погнали с кинжалом. Ну да. В труднодоступных местах применяем турборежим. Такие точечные атаки, я бы сказал. Точечные удары наносятся. Ну все. Все остальное убирается у нас шваброй. Далее, с кухней мы закончили. В принципе, довольно-таки чисто у нас получилось после завтрака. Да, главное под столом. Ну и переходим, соответственно, к самому моему любимому месту. Коридор. Опять же, здесь нужен кинжал. В таких местах, где малая проходимость,
Ввиду камеры очень неудобно. Достали кинжал. Опять пропылесосили, все подняли. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Все. Положили кинжал обратно. В принципе, пользуешься только двумя вот этими штуками. Там всякие изогнутые насадки. Я не знаю, для чего они нужны. Как бы вот это тоже не знаю, для чего надо. Наверное, для пыли. Далее в нашей программе. Здесь, в принципе, убирался мой помощник. Робот-пылесос. Поэтому визуально оцениваем его уборку. Херово вот он убрался. Вот в таких местах, например, вот он не убирается. Вот в таких вот углах. Поэтому надо что вот это убрать. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Все готово. Под кроватью туда он тоже лазит нормально. Там можно, в принципе, не убираться. Здесь тоже, вот, в принципе, все пропылесосил неплохо. Давайте рукой проведем, да? Здесь же робот-пылесос убирался. Просто вот так вот рукой проведем. Ну, в принципе, чисто. Он молодец. Помоемся шваброй, и все будет вообще отлично. А вот под детской кроватью пойдемте посмотрим, что у нас тут. О, деньги заныканы. Ну, чисто, реально. Не, ну надо же доебаться. Ну вот, нету пыли. Нету пыли. Ну вот в таких вот местах, вот в таких вот, под тумбочкой, вот тут вот, пыль есть, вот она. И она просто скапливается. Но это ввиду того, что ни эта щетка не может туда забраться, ни робот-пылесос, соответственно. Поэтому опять берем кинжал. А как вы хотели? Хоп. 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 И погнали. Все. И кинжал можно с собой в кармане, наверное, носить. Что-то я раньше не догадался. 3 года убирался или 4. Далее едем. Коридор. Здесь комната. Blue sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Hey there, Mr. Blue, here's a place to be with you. Look around, see what you do. Everybody smiles at you. Hey there, Mr. Blue, here's a place to be with you. Look around, see what you do. Everybody smiles at you. Mr. Blue Sky, Mr. Blue Sky, Mr. Blue Sky. Mr. Blue, you get it right, but some comes Mr. Night, creeping over, now his hand is on your shoulder. Never mind, I remember you this way. Mr. Blue Sky, please tell us why you had to hide away for so long. Where did we go wrong? Hey there, Mr. Blue Sky, it's a place to be with you. Look around, see what you do. Everybody smiles at you. Все это аварийная работа, просто в течение 4 часов они должны устранить, даже не получается. Вон все посрезали, конечно, посрезали. О, круто. Молодцы какие. Угу.
полицию надо заявить еще. Вот, ну ладно, вернемся к нашему мегаобзорчику. Вот, и мы дошли до, соответственно, самого интересного. Это толчок Бамсика, нашего кота любимого. Как же с ним, блять, камера, сука, очень печальная история. А, не, нормально все. Как же с ним справиться наполнителем у нас? Замечательно. Если не справляется, нажимаем турборежим, и пылесос дальше, в принципе, с этим совсем делом справляется на ура. Но учтите, турборежимом нельзя пользоваться все время, потому что турборежим — это расход аккумуляторной батареи, наверное, раз в 4, может, 5. Ну, здесь у меня тоже работал мой друг робот-пылесос, трудился. Но из-за того, что он робот, я ему не верю. Да я и людям в основном-то и не верю. Человек, наверное, хуже робота. Была бы моя воля, только бы роботами бы управлял. Камеры, да, это реально неудобно. Так, достаем кинжал и погнали. Одной коврик. С одним ковриком тоже довольно-таки неплохо справляется. На турборежиме все отлично делает. Но опять же, повторюсь, здесь работал мой ассистент, робот-пылесос. Так, проезжаем дальше. Здесь вот мы с вами еще не убрались. Так, стульчики нахер.
it again. Do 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 it again. Oh my God, what have I done? Do it again. All I wanted was a little fun. Do it again. Got a brain like bubblegum, Do it again. blowing up my cranium. Do it again. Oh my God, what have I done? Do it again. All I wanted was a little fun. Do it again. Got a brain like bubblegum, Do it again. blowing up my cranium. Ну, в принципе, что, остался туалет, ванна. Сколько по времени эта штука работает? Ну-ка. 20, 16. Ну, я еще пока говорил. 15 минут. Не знаю, давайте еще что-нибудь пропылесосим. Я, правда, не знаю, что пылесосить. Но 15 минут он уже проработал, это хорошо. Потому что аккумулятор, я повторюсь, стоил 3000 рублей. Че, все, сдох? Хе-хе-хе. Братан. Вот так вот. Как у тебя тут дела-то? Так, посмотрим. О, чувак, ну ты, блин, тебя ты просто супер потряс на вечеринке, я смотрю, пришел. Да. Не, робот-пылесос тоже нормальная штука. Мне нравится на самом деле. Такая она довольно-таки полезная. Вон сколько говна собрал. Только вот так вот мне жена запрещает делать, конечно. Потому что здесь пыль, хавчик, вся ботва. Вот, но ее, к сожалению, здесь Ольги Николаевны нету. Вот. Поэтому я позволю себе шалость. Все, сдох, он проработал где-то. На самом деле тоже хороший пылесос. И Лифи, ну, самый дешманский, короче, на Алиэкспресс. Вот. Сколько он, 8 или 9 тысяч стоил. Но он отрабатывает свои деньги. Я, честно говоря, тоже советую. Если думаете о роботе-пылесосе, то и Лифи, в принципе, модель V50 нормально, совсем справляется. Вот. Ну, в принципе, что? Вы все сами видели, как им работать, убираться. Повторюсь, если есть ковровое покрытие, он вам не сослужит хорошей работы. Если нету, если ламинат, плитка, вся остальная ботва, то, соответственно, справится на все 100%. Повторюсь, никогда не заменит обычного пылесоса, в данном случае Home Hero. Никогда его не выкидывайте, пусть лежит, стоит, я не знаю, заполняет место. В принципе, мне на 62 метра хватало с головой, на 92 или 93 метра здесь, в принципе, тоже хватает. Так что можно смело брать. Все, всем удачи, пока. Короче, в продолжение нашего замечательного сюжета сегодняшнего расскажу еще один мега
важный плюс вот этого вот замечательного устройства. Заключается он в том, что вот это вот мегаустройство можно взять с собой на улицу. Зачем? Пылесосить улицу? Нет. А для того, чтобы произвести процесс поглощения грязи и пыли в личном транспортном средстве. Вот так вот. Для этого мы берем пылесос, закрываем дверь и, соответственно, перемещаемся к личному транспортному средству. Ну, в данном случае у нас будет транспортное средство моей замечательной супруги. Вот. И что еще? Ну и все. Не знаю, как сказать, сосет он, не сосет. Скорее всего, что если вы его купите, вы скажете, что он не сосет. Вот. Поэтому вопрос покупать или не покупать, я на него не отвечу. Я отвечу, что у меня есть это устройство, оно работает в моих условиях, в которых я существую, и оно справляется плюс-минус со своими обязанностями. Как мгновенный помощник, вообще цены этому устройству нету. Как глобальная уборка, в принципе, да. Но я же еще раз сказал, вместе с симбиозом. Своих денег стоит, не стоит? Я думаю, что устройство своих денег не стоит. Очень дорогое. Я его покупал примерно до 20 тысяч рублей оно стоило. Я даже не помню, 3 или 4 года назад я его покупал. Вот 20-ка стоит. Не стоит он своих денег. Десятка, да. Не больше. Ну сейчас, короче, придем к тачке. Сейчас я продемонстрирую, насколько просто выкидывается, освобождается резервуар. Так, нажимаешь одним пальчиком. Нет, не одним. Двумя только. И все. Отсюда вот так вот вылетает. Ну, соответственно, надо ручками помочь все вытащить. Стучать, короче. Наврал я. Нихера мусор неудобно выкидывать. Надо полностью снимать. Иногда. Если у вас длинные волосы, то не просто. Если длинных волос нету. Короче, как в рекламе не получается. Нажал, все упало. Ничего и подобного. Надо ковырять пальчиками. Не знаю, может в других версиях улучшили эту конструкцию, но нет. Короче, прибыли мы к тачке. Все будет у нас тип-топ. Так. Закрепим мы нашу любимую камеру сейчас. Где? На бороде. Ладно, негде, сейчас придумаем. Короче, вон всякая грязь, вот эта вот шерсть какая-то непонятная, откуда тут берется шерсть. Вот. Тут вот под ковриками вот эта вот вся шляпа. Сейчас посмотрим, как он будет справляться с этим совсем делом. Сейчас сюда. Какашки главное не положить. Наши люди не умеют пакетиками пользоваться, да? Ну, в общем, в принципе сосет. Но сосет не так, как хотелось бы. Делаем турборежим. Стало чуть лучше, но не намного. Отуголсело стало. А вот не убирает вот эту вот грязьку-то, не убирает.
Короче, надо париться. Ну, посмотрим, сколько на турборежиме он у меня проработает. Короче, вот с этой шляпой, которая там вот, не знаю, не видно, он более-менее справляется. Даже какие-то... А на турборежиме прям вообще летает, я бы сказал. И самое-то интересное у нас вот где. Сзади. Наши любимые Вера Артемовны. Мои любимые дочки. Ну вот, в принципе, с этим это все вот он справится. С этими вот крошками. В принципе, да. Вещь нужная. Ну, сейчас посмотрим. В общем, короче, мне нравится. Вам решайте сами. Короче, я снял кресло. Вот это детское прекрасное. Короче, тут вот просто жесть. Итак, турборежим. Это шоколад, если вы не понимаете, впитавшийся уже годами, видимо. Это прекрасное сиденье прекрасного японского производителя. Ну, как бы, вот и все, что он смог сделать. Так, крошки убирает, но не больше. Это отлог вирусеньких. Но основную грязь придется вымывать чем-то, видимо. Короче, крошки убирает. Вот так вот он убирает. В принципе, плюс-минус чисто лучше, чем было, но обычный пылесос бы. Но это не обычный пылесос, это наш любимый Dyson. Так что, опять же, думайте сами, решайте сами, купить или не купить. Все, 8 минут активной работы, 7,5. Ну, в принципе, он справился. Плюс-минус, тряпочка там не тряпочка, задачей справился. Так что работает, но плохо. Плохо сосет, но работает. Как-то так. Это не волшебный ящичек, который нажмешь кнопочку, и как вот в рекламе, наверное, все любят смотреть, он там щеточками что-то делает. Нет. Щеточками он, конечно, делает, но мало от него толку. Был бы обычный пылесос, но это не обычный пылесос. Так что, ну вот тут как бы так. Работает, но хуево. Но работает. И на том спасибо. Все. Конец мега обзора.